Раз уж мы все здесь... За дело! Мы справимся с Тифоном, если будем осторожны. Ну уж нет! Мы ворвемся к нему и посрамим его достоинство! О, милый... У тебя есть муж! Мне надоела твоя ревность. Я ношу дитя Ареса. И ты нам не помеха. Расскажу об этом своему психоаналитику. Она-то меня поддержит. Конечно, поддержит. Это Эхо. Она всегда всем вторит. Эхо хотя бы слушает. Ты смеешься, что ли? А если Зевс узнает, что ты натворил, Арес? Я натворил? А ты вечно цепляешься к Аресу, потому что он хотя бы иногда снимает шлем. Вот ему и вышибли мозги. Да, прими свою темную сторону. Я сложу об этом стихи. Ты просто больной, Гефест. Оставь в покое моего мужа, бесчувственная гарпия. Ха. О, теперь ты защищаешь кузнеца! Хватит. Я здесь, олимпийцы, и знаю, что делать. Легерон! Что, сестренка, думала, я сгинул? Ну уж нет. Гефест, прости меня, смертного, что вмешиваюсь. Но ведь цепями, что ты выковал, можно сковать Тифона. А не на горе Зевса, я прав? Да, ты прав. Но Тифон... Я могу тайком пробраться туда и выкрасть цепи. Эти цепи не удержат Тифона. Мне нужна капля крови каждого из вас. Я смешаю ее с нектаром Олимпа и укреплю цепи. Вот и все. Верно. Попробуем. Позвольте мне. Просто дайте руку. Я даже не почувствовал. Да, он хорош. Большое спасибо. Вернусь, когда все сделаю. А как же я? Я думала, мы вместе пойдем на гору. Там стало еще опаснее. Знаешь, каково мне будет, если с тобой что-нибудь случится? Не случится. Ты сказал, мы пойдем вместе. Не спорь со мной, сестренка. Готовься. А то вдруг я не справлюсь. Но я справлюсь. Это был твой брат? Да. Такой уверенный? Такой решительный? И ведь уже успел выяснить, где мои цепи. Знаю, знаю. Вот урод! Просто кошмар! Что? Правда? Как же ты его терпела? Он же зануда. И подлиза! Столько высокомерия, и к отцу ходить не надо. Эй! Ты же не позволишь ему так обходиться с тобой. А что? Он исполнит пророчество, не волнуйтесь. Где то рвение, что я видел в тебе раньше? Ты хочешь славы? Так возьми. Ты правда думаешь, что пророчество о нем? Где та феникс, что заставила меня слушать? Где твоя гордость? Поверь в себя. Не будь покорный. Не стоит избегать конфликтов. Боль придаст тебе сил. Я точно знаю, что пророчество о тебе. Ты многое уже исполнила. Чего хочешь ты? Быть героем. Ты знаешь, что нужно сделать? Добраться туда раньше Легерона. О, да! А мы тебе поможем. Я призову бурю, чтобы расчистить лед, преграждающий путь к вершине. Так доберешься быстрее. Откуда у тебя буря? Одолжила у Зевса, чтобы потопить флот греков после Троянской войны. Хорошо быть любимицей. Ха! Мне он давал только обещания. Тебя хотя бы не сбросили с горы. Подумаешь, меня Зевс выдал замуж за тебя.
Вы бы не захотели быть на моем месте. Поверьте, Зевс лишь пытается искупить вину за то, что убил мою мать. Да, они... Они правы. Я ужасный отец. О да, у нас есть победитель. Я думал, что знаю своих детей. Как я ошибался. Ты был слишком занят, управлял вселенной. Ах, если бы. Все мое время занимало веселье за чужой счет. Настало пора расплачиваться.
Холодный ветер свистел в ушах Феникс. Перед ней возвышалась гора. Не волнуйся, Феникс. Моя страсть разожжет огни наверху. Они согреют тебя. Может, согреешь огнем своей страсти и меня? Нет, даже предложи ты мне оргию с Адонисом, Ахилл. Тифон хотел помешать Феникс добраться до вершины горы. Не сдавайся, Феникс! Ты справишься! Что ж, я воплощу свое отчаяние в скульптуре. Отчаяние — единственное, что ты здесь получишь. Статуя твоего отца, Кроноса. Он был кошмарным отцом. Едва ли не хуже меня. А, перестань. Он ведь пытался тебя съесть. Моя мать, Рея, вместо меня подсунула ему камень. Возможно, зря. А ты прав. Ну, знаешь ли. Нет, я о том, что у статуи в руках должен был лежать камень. Куда же он пропал? Ah!
подумай. Если бы он съел и тебя, то Деметра, Гестия, Гера, Аид и Посейдон остались бы у него в желудке. Ты их спас? О, нет. Я обрек их на вечную жизнь со мной. Скажи, что хуже? Аиду ты точно нравишься. Ого, он дал мне 2 амфоры вина в дорогу. Думаешь, нравится? Никогда не сдается. Похвально. О чем ты думаешь? Ни о чем. Забудь. Я выковал молнию, чтобы согреть тебя. Спасибо, Гефест. А вот мне пришлось ждать свое копье с алмазным наконечником целую вечность. Вдохновение не терпит подчинения. Не то, что ты. Это был интимный эксперимент, который мы ни за что не станем повторять. Золотой остров внизу казался таким мирным. Хватит глазеть вокруг, Феникс! Ты у цели! Нужно одолеть Легерона! Мир полыхал. Дети нуждались во мне, а я неделями кутил с Аидом. И совершенно забросил Геру. У тебя было много забот. Я даже не знаю, где она сейчас. Да. Паршиво, мне жаль. Ha!
Вдруг появились чудовища. Сражение, как кипит кровь. Хватит, Прометей. Хватит. Не пытайся меня ободрить. Мне от этого не по себе. Продолжал изменять Гере. Я хотел развлекаться, не желал воспитывать детей. Я все время думал только о себе. Ах, как же труд эти цепи. Сейчас у нас речь не о тебе, Прометей. Мимо прокатилась жемчужина. И тут Феникс задумалась, есть ли усы у устриц. Хватит, Прометей, не смешно. Такое чувство, что тебя отчислили из школы клоунов за неуспеваемость. Ты подался в пантомиму и принял стоны своих зрителей за смех. Знаешь, а мне таки стало немного лучше. На полном опасности пути Феникс попала в западню. Как же мне одолеть, и их, или Герона? Я с тобой, Феникс. Боевой клич Ареса пробудит в тебе ярость! Whoa!
А, башня Фемиды, богини закона, семьи и справедливости. Тоже моя бывшая. Все делала по правилам, изменять ей было невозможно, и я ее бросил. Но не убил. Пока. Заметила точное подобие огненного колеса царя Иксиона. А, да, царя, которого я навеки приковал к этому колесу за попытку соблазнить мою жену, хотя сам спал со всеми, кто мне приглянулся. Какой я лицемер. Но он ведь был еще и убийцей. Еще бы, он ведь сын Ареса. О, я опять его оскорбил. Это слишком просто. Иксион стал преследовать Геру. Ты подсунула ему взамен тучу. Да, думал, что это забавно. Как безответственно. У них родился уродливый сын, которого смертные вечно гнали прочь. Он нашел себе место лишь среди лошадей. Спал с ними, умер в одиночестве, всеми забытый. Все не так плохо. Кобылы, с которыми он спал, породили кентавров. Страстных людей конечья анатомия вызывает много неуютных вопросов. Ну-ну. Ah.
Пусть молния моего молота согреет твой путь. Очистим мир от божественных изъянов! Ha!
Весы, созвездие правосудия, символ твоей власти, о, Зевс, ведь ты взвешиваешь поступки смертных. Что-то навеяло. Помнишь, как я их создал? Сперва в мире жили титаны. И я, и другие боги одолели. Славное было время, Зевс. Да, славное. После я начал создавать смертных. Первые были из золота. Идеальные и скучные, и я их уничтожил. Другие из серебра. Но те были глупы и вредили сами себе. Тогда я выбрал бронзу. Большая ошибка. Они принялись сражаться, пока не перебили друг друга. Четвертой попыткой были герои. Они были просто великолепны! Из чего же ты их создал? В том-то и беда, я потерял рецепт. А нынешние смертные? Пятый век. Эти из железа. Лучшие из всех. О, ты правда так думаешь? Если бы ты не украл у богов огонь и не отдал смертным, тебя бы сейчас здесь не было. Ты же знаешь, что можешь это изменить. Я здесь из-за тебя. С железными сразу же что-то пошло не так. И чем дальше, тем хуже становилось. Может, использовать сок виноградной лозы? Или, скажем, оливковое масло? Что же не так с железными смертными? Распущенность, себелюбие. Они не хотят мыть руки. Жаждут удовольствия и власти. И то создают кумиров, то отвергают богов. Они неуправляемы. В точности, как ты. О, похоже на то. До прихода Зевса в мире царили страдания и хаос. Сейчас то же самое. Я ничего не добился. Я сразу почувствовал неладное рядом с этой, дай угадаю, башней Геры. Прометей, я так любил Геру, что стал ради нее кукушкой. Она любила зверей и птиц, а я так хотел, чтобы она сказала мне «да». Но она сказала «нет». Ей пришлось выйти за меня. Я опозорил ее тогда и позорю теперь. Я не могу без измен. И Гера не может быть со мной счастлива. Я всех обманываю. И себя тоже. Вообще-то это башня Мойра. Упс. Да, неловко вышло.
Пусть! Теперь я. Пусть моя страсть согреет твои чресла. То есть сердце. Готово! И кто из нас герой или герон? Эй, хвост Цербера! Ты украл нектар, дитя мое! Да, я подстрелил голубей, которые несли его на гору. Все, как ты говорил, Тифон. Что? Слава! И хор богов, и нектар, дающий им жизненную силу. Теперь добавь их в котел. И хор? Кровь богов. Поспеши, дитя мое. Дитя мое, это слишком. А теперь яд гидры, что сразил Геракла, и воды из Стикс, самой смертоносной реки в царстве Аида. Выжди, а теперь добавь адамантин. Осторожно. Славно. Теперь дай мне фиал. Этот трон будет мой, когда мы убьем богов? Когда я отравлю их этим ядом, его поцелуй сразит любого. Вот что он затеял. Убить их всех. Пожалуй, мне это нравится. Легерон! О, сейчас повеселимся. Эй, Шустрик! Как ты здесь оказалась? Я все слышала! Посмотри, ну чем я не бог? А тебя я сделаю богиней мифов. Ты увековечишь меня в своих историях. Ха-ха. Здорово! Ты не осознаешь, что делаешь! Не отдавай Тифону яд! Не волнуйся, сестренка. Тебе не придется убивать богов. Я все сделаю сам. Покончим с прошлым. Ура грядущему! Нет! Я не позволю! И где же твое войско? Его нет. Но есть я. О, так ты не шутишь? Не хочу, чтобы ты позорилась, но выбора нет. Посмотрим, что ты можешь. Ну же, сестренка, давай! Ух ты! Я много упражнялась. Пора перестать тебе поддаваться. Давно пора! Бойся своих желаний. О, пожалуй, мне это нравится. Это что, его коронная фраза? Ну же, Феникс! Я покажу тебе, как сражаться. Это уже не смешно, Феникс. Не принимаешь меня всерьез? До сих пор? Я не это имел в виду. Я всю жизнь хотела быть такой, как ты.
Сделала бы все, попроси ты меня о чем-нибудь хоть раз. Но ты меня не замечал, как будто меня и не было. Что ж, тебе же хуже. Пока не поздно. Этого хочешь? Нет. Нет. Прошу, перестань. Зачем? Ты же в одиночку одолел 1000 спартанцев. Приплыл в гавань и потопил все их корабли за одну ночь. Победить меня гораздо проще. Нет, я этого не делал. Что? Что? Прометей, как это? Я спрятался. Ясно? Корабли затонули во время шторма, а всех солдат убили. Я все придумал. Поняла? Что придумал? Да все. Я научился этому у тебя. Ты такая искусная рассказчица. В твоей истории невозможно не поверить. Ты так красноречива. Пожалуй, можно сказать, что это у нас семейное. Это не красноречие. Это вранье. Все одно, что дерево, что бревно. Я стану богом и превращу ложь в правду. Никто ничего и не узнает. Лигерон. Тифон, нет! Стой! Это большая ошибка! Нет, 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 нет! Вдруг он использует зелье против нас? Скорее отбери его, Феникс!